Сегодня мы находимся на объекте Витебской области, где наша компания устанавливает мягкие окна на беседку. Есть задача – закрыть беседку от осадков, так как портилась мебель и приходилось убирать снег и листья. Окна были оформлены в рассрочку. По креплениям. Люверсы и утяжелители на всех окнах и дверях для хорошей натяжки. Полотна идеально натянуты и клиент очень доволен. Пленка моется обычной водой и выдерживает температуру от минус 20 до плюс 60 градусов. Срок службы более 10 лет. С момента получения заказа и до установки прошло 7 дней. Сама установка длилась 1 день. Доставка по всей Беларуси. Пишите +Директ для просчета стоимости.